Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами Лада, очередное гадание от Лады. Ну что ж, у нас февраль месяц начинается. Кто смотрит другое время, смотрим примерно на месяц вперед. Стучит, гремит, на пороге стоит. Мы смотрим на февраль сейчас, кто со мной. Кто смотрит позже, просто загадывайте события, да, вот это событие, которое в ближайший месяц. Ну, понятное дело, что временные рамки в общих раскладах плавают, поэтому делаем скидочку, что может у кого-то там больше проиграется, у кого-то раньше, у кого-то позже. Но я смотрю на месяц. Вы можете загадывать свои какие-то там сроки. Но опять же, не забываем же расклад общий, пожалуйста. За личным раскладом приходим ко мне лично на консультацию. И в шапке профиля есть мои контакты. Пишите на любой мессенджер. Мы с вами договоримся. Будет там консультация, диагностика, снятие негатива, чистка, да, талисманы. То есть приходите. Ну вот, что стучит? Стучит то, что ваши страхи закончатся. Страхи тут у каждого, наверное, связаны будут со своими какими-то моментами. То, что вас напрягало, то, что вас нервило, то, что, может быть, какая-то башня произошла неожиданно. Вот. То, что повлияло на вашу стабильность. Вы как-то очень уже нестабильны, да, вот что-то здесь у вас качается. Что-то, может быть, резко закончится, да, вот, или закончилось. Но здесь, говорят, принимайте помощь. Здесь будет вам оказана помощь людьми. Извиняюсь. Помочь вам в вашем разбитом сердце. И ситуация выравнивается, наоборот, к лучшему. Говорит, не переживайте. То, что закончится, значит, так и должно быть. Оно должно закончиться. И ситуация стабилизируется. Больше это похоже на деньги, да, вот получение денег, либо семья. Так, гремит. Гремит нам что-то очень важное, потому что здесь и иерофант, и справедливость, и колесница, и император, и императрица. То есть здесь возврат, и карта возврата идет, возврат кого-то с любовью, именно из семьи. Кому-то вернется императрица, кому-то вернется император. Причем может прямо с дороги, да, быть дальней по колеснице. Но в любом случае это будет как-то резко, неожиданно. Человек приходит как победитель. Справедливость говорит о том, что вы либо еще женаты, либо можете прийти к замужеству, потому что иерофант и справедливость рядом, это прям замужество или, ну, в смысле, брак. Это именно брак. Поэтому здесь вот прям что-то такое. Если были разведены, то опять поженитесь. А на пороге стоит уже рядышком вот тот человек, который вам скажет о какой-то новости. Вы что-то не знаете. Скорее всего, это будет женщина. Ну, не для всех, но, скорее всего, это женщину новость принесет женщина. Вообще какую-то информацию, которую вы вообще не знаете, не догадываетесь и не думаете. Она связана с прошлым. Опять же таки, с прошлым. Вот. Поэтому здесь вот эта женщина, да, скорее всего, принесет. Женщина к вам хорошо относится. Это не сплетница, да, какая-то там злая. Это именно вот хорошо относящаяся. Может быть, даже родная кровь. То есть из семьи вашей принесет какую-то классную информацию. Ждите.